то в какой-то театр, на какие-то концерты, это благодаря спонсорам. И э, наш, конечно, здание, вы видите, что оно приспособленное. Лестницы наружные были, э, конечно, раскрытыми, произвели ремонт, полностью всех лестницы и так далее, и так далее. Сейчас этого нет, потому что ну, это они занимаются и в свободное время, и у нас есть кабинет. Это один социальный, социальный работник днем за ними присматривает. Мы готовы... Они... Учебный mm -hmm. огород. Здесь дети обучаются, вот такая тепличка. Они редиску уже скушали. Отделение реабилитации. Начали ремонтировать, окна ставить, стенка полностью заваляется. Вот сейчас пришлось за... Ну, конечно, на сегодняшний день то, что у нас есть, это будет достаточно. Но по Одессе, по Киевскому району и близлежащих районах это 300 человек. А там придем и скажем, что... А, пожалуйста. Вот с левой стороны еще не закончили. Видите, по... Э, прошлом году подарили нам один теннисный стол. Здесь волейбольная площадка. Тоже ждем искусственные покрытия от спонсоров. А, <laughs> Евгения Ивановна, заведующая швейной Долгое время. Ну и вот, вот, такой мы сделали класс. Вот это нам подарили фонд инвалидов. Одно реабилитация. Здесь слева. левой. А, вот наши да. дети делают такие рукавички, это для работы, хозяйки непосредственно, да. Сами они все А здесь для души, посмотрите. А здесь наша красота, это все делают здесь. Есть, конечно, таланты те, которые год, там, да, месяц, принимают участие. Вот. вот это все э, бисером, бешевая да, девочки. Хотя уже да, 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 а ну, вот, да. да. сколько стоит для того, чтобы Я это не сам. Не Прошу вас.